Миротред, Игорь, Дима, Антон, 5-9, Иван, Николай. Удачи, Radio 7, Queen Radio, Contest. Здесь каждый на своей волне, не только в переносном, но и в прямом смысле этого слова. Назвать свой позывной и передать не тайный шифр. Сейчас спортсмены работают сосредоточенно и на скорость. Но сначала установить площадку и расставить антенны. Ингушетия в соревнованиях по радиосвязи участвует впервые. В команде даже приглашенные чемпионы мира. Один из них и Дмитрий Жихарев, он же капитан команды. Мужчина не случайно выступает за наш регион. Когда мы выбирали место, откуда мы будем выходить в эфир, мы заметили, что в международных соревнованиях Россия не все регионы представлены, и один из самых редких регионов – это Ингушетия. Вот. И получилось так, что я 3 года назад связывался с Ингушетией, но у меня мою связь вычеркнули, я, конечно, не проиграл, но вычеркнули, сказали, что такой станции не бывает. И я познакомился с ребятами, потому что позывной – это имя человека, я познакомился, вот, Муса, Уашей, Щука, Борис. И ребята практически все нам организовали. Это самое идеальное место, вот сейчас мы находимся. Она самая высокая из тех, которые вот мы можем занять оперативно, поставить много антенн, быстро поставить. Мы практически за 2 дня поставили 9 антенн. Установить связь Европы, Австралии и с Америкой для них не составит труда. Эти 24 часа и более 100 стран мира. Организатор чемпионата – Национальная радиолюбительская организация «Союз радиолюбителей России». Суть соревнований проста. Спортсмен, используя специальную радиоаппаратуру, должен провести максимальное количество наиболее высокооцениваемых радиосвязей. Ну вот мы собрали аппаратуру как-то. Работает все сейчас. Вот повесили. Свой континент дает тебе всего 1 очко, соседний континент тебе дает 5 очков в данном случае. Вот. И каждая республика и каждая отдельная страна на одном диапазоне дает тебе множитель всех этих очков. То есть чем больше, чем дальше ты устанавливаешь связи, а когда ты устанавливаешь связи, ты еще и обмениваешься специальными номерами, которые потом судейская комиссия проверяет. Если ты сделал ошибку, у тебя вылетает в 3 раза больше связей. То есть тебя еще и наказывают за это. То есть нужно быть очень внимательным. Ингушетия очень редкий и нужный регион, отмечают радиосерферы. Многие мировые радиостанции не могут получить дипломы из-за отсутствия в их журнале связи с радиолюбителями республики. А все благодаря Мусе Хутиеву. Именно он и решил принять участие в чемпионате. Радиосвязью он увлекся не 1 десяток лет назад, не раз подключался к международным станциям. Сейчас в его планах создать клуб для юных радиолюбителей. В дальнейшем, это более, если здоровье не подведет, то старший класс подготовки молодежи, чтобы в дальнейшем представляли нашу республику. Каждый раз за нас ездить, выступать люди не будут ездить. Нам самим надо готовить своих. Это для армии специалисты, для телевидения нашего специалисты. Техническая подготовка идет. Многими учебными заведениями контакт, отношения, кто в радиоклуб занимался, те автоматически в радиотехнические факультеты поступают, зачисляют. Радиоспорт – это сочетание силовых и умственных нагрузок. В век цифровых технологий соревнования проходят в разы быстрее. Узнают о них спортсмены по интернету или через Союз радиолюбителей России. Елена Бойченко в спорте уже 30 лет. Она единственная женщина в команде. Помнит те времена, когда приходилось записывать координаты и числа вручную. К слову, подсказкой для команды служит большая географическая карта. На карте представлены все страны, которые есть в мире. Часть стран радиолюбительских есть специальные радиолюбительские территории. У каждой страны есть свой префикс, по которому мы в эфире определяем, что это за станция, из какой территории, из какой страны. И таких точек на счету у ингушской команды более 4000. И это уже немало. Победители соревнований будут известны через неделю. А пока у каждого есть время вбить новые координаты в свой журнал радиоточек. А вот эти вот карточки – настоящая находка для радиолюбителей и радиоспортсменов. Обладатель такого билета имеет доступ к международным радиостанциям во всем мире. Хава Гагиева, Хасмагомед Майсигов, Новости 24.